Да вижу я, что клюет. Опа, опа, опа. Есть. Окунь, да? Окунь? Угу. Ну, если уже есть. Еху. Закроет. Да сейчас закрою. Давай. Вижу карась. Давай, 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 давай. Ты веткой цепляешь, веткой цепляешь. Карасик от Евгения. Теперь там окунь и карасик. В этом году мы еще здесь не были. У нас такая погода, вы не представляете. Вот когда мы приехали, снег валил. Евгений Индесоры. Снег был. Вон. Ушел. Да? Да вроде да. Запутался. Вот еще один карасик клюнул. Клюет уж. Клюет мне. Кормушка. Этот карасик, короче, на кормушечку клюнул. Думаю, их уже пора в садок кидать. Они небольшие и кряные. Ну да. Так, все, кошка отсюда. Ну, пока пойдет. На кормушечку не успел камеру включить. Так повел хорошо. По чайку за первого сбитого бахнули. Да ё-моё, она поплыл. Лежит его, идёт, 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 идёт. Давай, Нептун. Давай такой карася. На килограммчик и хватит. Или потянет, или потом. А у тебя клюет, да? Где прикормил? Чем ты прикормил? Прикармливал то, что было, но она своё мало, поэтому кормил вот таким перецем замученным. Смотри, я прицепил. Воблер с кормушкой. Убираем. Пакет я. Есть. Есть. Окунь, окунь опять. Окунь. Окунь заглотил собака такой. Ну, окунь, ну не мог ты не заглотывать такая. И червячка. Ну, окунь. Мне даже тебя жалко, что ли. У меня там двойные стандарты.
Там уточки купаются, уточки купаются. Посмотрите, посмотри, что делает. Посмотри, что делает. Скажи, потом. Да, ё-моё. Вот еще одну кормушечку закинули. Так, рыба, это уже не смешно, давай, топи. Там 100% мелкий карасик. Червя обгрыз. Заехали на дикарик, без связи, без ничего. Отдыхаем. Где ты заплыл? Да лежит, куда он денется. Кто-то видит. Хороший. Блин, где-то ушел. Не пойму. И вроде есть, вроде нет. Не, нету. Так клевало. Не ври, там карась был. О, Вот так, Евгений. Мой поплавок, моя рыба. твоя. Я говорю, это рыба со мной затона пришла. Я вот кормушку, значит, здесь заряжаю. А здесь плотва. Так вот, кто мне там в жизни дают. На, забросай. И, значит, кормушку заряжаю. Поставил вот. Блин, опять запутался сейчас. Вот здесь наверх на нем крышечка просто червячок. И здесь у меня червячок, сухарочка. На, забрасывай. Давай. Вот просто поклевка была, перекидываю. Да не, это я говорю, что клево. Какой-то не туда. Да хай там лежит. Не перейдет. Не, у меня там, я его там в сторону закинул. Да ё-моё. Вечно я не вовремя подсекаю. Сегодня не мой день. Клевал как-то красноперка. Конечно, он тоже в какой-то тени прыгает. Там тоже какая-то мелкая растительность. Сразу видно, амура здесь нету. Или толстолоба. Что-то из этой угоры здесь нету. Утки. Где? Там. Так, красноперочка пожаловала на опарика. Это немножко опариков. Тоже 1000 из них. Не отдай ты крючок. И стянула, главное, у меня опариков. Так, подцепить надо. Я вот, короче, поймал вот такого карася. Угу. А он в снег пошел. Так. О, смотрите, как пустился. Снег пустился. Собирай.
То потихоньку буду. Забирай. Сейчас. Только клевать начало. Зима пришла, блин. Давай. Собираемся пока. Короче, друзья, мы бежим, собираемся. Погода здесь такая веселая, снег. Ну и, короче, сегодня вот так. Сейчас водичку солю. Короче, на червяка и на опарыш. В общем, мы еще порыбачим, но погода не позволяет. Всем спасибо за просмотр. И Нам пока-пока. внезапно пришла зима. Да, это да.